Знакомьтесь, это первый участник нашего проекта «Хватит храпеть». Храп уже довольно давно, можно сказать. Но я обратился, первопричина действительно храп. И уже пора, видимо, что-то делать с этим. Ну и как бы жена посоветовала. Все мешает, конечно. Храп. Приятно. Феликс решил обратиться за профессиональной помощью по совету супруги. А когда всерьез задумался о своем храпе, понял, что проблема не так банальна, как может показаться. Дневная усталость и разбитость, которую он привык объяснять стрессами и активным образом жизни, головные боли, наконец, сонливость за рулем